15.00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Украина и Казахстан возобновляют военно-техническое сотрудничество. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко по итогам переговоров с президентом Казахстана Нурсултаном Назарбаевым в Киеве, сообщает пресс-служба главы украинского государства. Кроме того, Порошенко и Назарбаев договорились о том, что Казахстан будет поставлять в Украину уголь. Энергетическое топливо будут привозиться с Кибастузского угольного бассейна. Это крупнейшее угольное месторождение Казахстана. Кроме того, президенты двух стран договорились договорились о сотрудничестве в авиационной и космической сферах. Также стороны обсудили сотрудничество в информационной политике и вопрос вступления Казахстана во Всемирную торговую организацию. Вы э, сказали о э, потребности Украины в угле, Казахстан готов поставлять. Пусть договариваются наши люди, мы все Бастузы, Скарганды будем такое уголь поставлять. Мы достаточно производим вагоны сейчас, грузовые, в Казахстане. И, э, такую помощь будем оказывать. Мы договорились о том, что мы немедленно начинаем проработку на поставку казахского угля для украинского энергетического комплекса. Начинаем и возобновляем сотрудничество в области машиностроения, включая энергетическое машиностроение и те огромный потенциал я вижу в нашем сотрудничестве в области космоса. Значительную перспективу имеет и сотрудничество в области авиастроения. И наши проекты КБ Антонова. Э, Возможности Ана 148, возможности сборки и выход тоже на рынки третьих стран для нас, я думаю, что было бы чрезвычайно интересно. Европейский инвестиционный банк выделит Украине 600 миллионов евро. Соответствующее соглашение подписали сегодня премьер-министр Украины Арсений Яценюк и вице-президент Европейского банка Ласло барани 200 миллионов евро направят на решение краткосрочных потребностей пострадавших от действий боевиков районов Донбасса под контрольным правительством Украины и восстановление инфраструктуры, а 400 миллионов на потребности малого и среднего бизнеса. Кредит рассчитан на 20 лет. Получателем средств будут коммунальные предприятия на соответствующих территориях. Глава правительства также обратился к главам регионов с предложением подавать свои проекты. Если вы хотите получить эти средства, вы должны иметь проекты и должны их прозрачно и некоррупционно использовать. Вместе с нашими европейскими партнерами мы должны установить механизм мониторинга за использованием этих средств и эффективностью использования каждого евро-доллара, который получим. Евро-доллары и Средства Европейского инвестиционного банка также будут использованы на удовлетворение инфраструктурных потребностей в регионах, которые принимают большое количество перемещенных лиц. В то же время займ в 400 миллионов евро, который является займом для малых и средних предприятий, будет способствовать дальнейшему развитию частного сектора в Украине. Парламентские комитеты должны как можно скорее внести свои предложения по кандидатурам в конкурсную комиссию антикоррупционного бюро. Об этом заявил председатель Верховной Рады Владимир Гройсман на согласительном заседании руководителей фракций и комитетов. Спикер также выразил надежду, что парламент на этой неделе отменят внеблоковый статус Украины. Завтра в Раду будет внесен проект госбюджета на следующий год. Об этом сообщила министр финансов Наталья Яреська. По ее словам, работа над документом продолжалась на выходных, и сегодня еще будут внесены изменения. В 16.00 будет заседание правительства, на котором окончательно примут решение. Сразу после этого, в течение нескольких часов, эти документы должны быть внесены в Верховную Раду. Соответственно, завтра мы их принимаем за основу, определяем порядок рассмотрения и начинаем работать. Как в комитетах, так и в политических фракциях. С тем, чтобы выйти в четверг на начало рассмотрения бюджета. За минувшие сутки в зоне АТО среди украинских военных погибших и раненых нет. Об этом сообщил спикер антитеррористической операции Андрей Лысенко. Вместе с тем были зафиксированы отдельные случаи нарушения режима тишины со стороны боевиков. Вблизи Донецкого аэропорта террористы осуществили 9 вооруженных провокаций и одну атаку, используя гранатометы, снайперское и стрелковое оружие. Тем не менее, аэропорт остается под контролем украинских военных. Также дважды пограничники фиксировали использование против противником беспилотных летательных аппаратов над Мариуполем и один раз в направлении Великоновоселка-Успеновка. Террористы обстреляли из минометов и гранатометов позиции украинских военных вблизи Дебальцева, в районе села Гранитная, Волновахского района, возле села Никишина Шахтерского района Донецкой области. Близ Бахмутовской трассы террористы обстреляли из артиллерии и минометов в позиции сила ТО. Возле поселка Фрунзе Славяно-Сербского района из минометов в позиции у села Крымская Новоайдарского района. Из БМП позиции близ сербска Луганской области. Террористы усиленно наращивают войска вдоль Бахмутской трассы. Об этом сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. По его словам, кроме действовавших ранее десант народной тактической группы с поддерживающей ее арт-группой, во вторую линию начали прибывать дополнительные подразделения. По подсчетам эксперта, общее количество сил противника на участке блокпоста украинских войск номер 29 и 31 достигло 600 человек. Также зафиксировано прибытие танкового подразделения арт-группы и порядка 25 боевых бронированных машин. Параллельно российские наемники продолжают передислокацию, однако, как и прежде, они остаются на передовой в полосе Первомайск-Лисичанск, а также в районе Донецка, Тельманова и Новоазовска. Гособорон предприятия поставили вооруженным силам Украины более тысячи единиц техники и вооружения за последние трое суток. А именно, переданы 21 радиолокационная станция, 18 гаубиц, 10 бронетранспортеров, 493 единицы нового стрелкового оружия. Таким образом, спецпредприятия выполняют поручение президента по усилению обороноспособности армии. Об этом сообщила спикер Минобороны Виктория Кушнер. По ее словам, на прошлой неделе ремонтные бригады вооруженных сил Украины Государственные предприятия отремонтировали 30 единиц ракетно-артиллерийского вооружения, 43 единицы бронетанкового вооружения и 235 единиц автомобильной техники. Они также переданы военным на восток Украины. Надежда Савченко остается под арестом до 13 февраля. Такое решение вынес сегодня Мосгорсуд. Перед этим в ходе видеоконференции из СИЗО Савченко заявила, что если ее не выпустят, то она продолжит голодовку. Своим сегодняшним решением суд не удовлетворил апелляционную жалобу защиты Украинки, в которой отмечалось, что выводы не соответствуют фактическим обстоятельствам дела. А ссылка на то, что при задержании были обнаружены доказательства причастности Савченко к гибели российских журналистов, не чем не подтверждаются. Кроме того суд отказал в защите украинки и в залоге в размере миллиона рублей. он также отклонил ходатайство об изменении меры пресечения на любую другую более мягкую. Более 19 тысяч человек покинули территорию временно оккупированного Крыма. Из них больше половины – крымские татары. Об этом сообщил уполномоченный президента Украины в делах крымско-татарского народа Мустафа Джимилев. Они вынуждены выезжать из полуострова из-за притеснений со стороны самопровозглашенной власти. Правозащитники неоднократно фиксировали там нарушения гражданских, политических и социально-экономических прав коренных жителей. По словам Мустафы Джемилева, защита крымско-татарского народа – одна из первоочередных задач украинской власти на сегодня. Для этого правительству необходимо разработать и принять ряд законопроектов, которые бы соответствовали международным стандартам, в том числе и Декларации ООН о правах коренных народов. Задача страны сейчас, во-первых, сконцентрировать все усилия для отражения агрессии и освобождения оккупированных территорий а также анализ и исправление всех ранее допущенных просчетов, принятие таких законов, которые соответствовали бы международным стандартам и обеспечили бы Украине достойное место в европейской семье народов. Вот одним из таких мер является принятие нормативных актов, защищающих права коренного народа Крымско-Татарского народа. Британские власти впервые за 20 лет ужесточили правила получения виз инвестора для россиян. Из-за санкций падения рубля российские олигархи бегут в Великобританию. За первые 9 месяцев этого года 162 гражданина Федерации получили визы инвестора в Соединенное Королевство. В прошлом году за этот же период такие визы получили 96 россиян. Они дают право на проживание в стране в обмен на инвестиции в ее экономику, а также гарантируют в будущем упрощенную процедуру получения вида на жительство и гражданство. Ну а немецкие компании в России готовятся к масштабным сокращениям. Федеральное объединение торгово-промышленных палат Германии предупреждает о последствиях экономического спада в федерации для фирм из ФРГ. 36% компаний, работающих в России, предполагают, что им придется аннулировать проекты. Таким образом, почти каждому третьему немецкому концерну придется сокращать сотрудников, если экономическая ситуация в этой стране в ближайшее время не улучшится. Далее на БТБ смотрите украинские мировые индексы и цены на энергоносители. Оставайтесь на нашем канале и до встречи.